Salsa. Пожалуйста, простите. Ах, ах, ах. Мои дорогие, извините, извините, я привел нового ученика. Его зовут Миша. Ну, в чем дело? Вчера нашу игру смеяли, и у скрипки от обида лопнула струна. Я слышу, вы тоже нездоров. По собственной глупости. Суетился возле скр... скрипки больше нужен. Вот и простыл! Клапами запали. Замолчите! Ну-ну, не ссорьтесь! Сейчас я вас починю. <музыка> <музыка> вот, смотри, Миша! Сейчас я буду протирать его клапан. Звучать а скрипки нам надо. когда открывали крышку, пружинка раскручивала валик, и из табакерки звучала прекрасная мелодия. Но, видимо, там что-то испортилось, и теперь из табакерки доносится один треск и скрип. И я, пожалуй, вздремну немного. сейчас поем. что-нибудь веселое. А я развеселю их тогда и поговорим. Слушайтесь, отвратитель, и громкость, или страсть, и нет барабанного боя. Барабан барабан, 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 барабан! барабан! Колокольчик! Объясни, что происходит? Понимаете, раньше у нас царила принцесса Мелодия. В городе все время звучала музыка. Но недавно генерал-барабан захватил власть. Он заточил башню, балерину пружинку, дирижера балика, принцессу Мелодию.